Вы смотрите программу «Актуальное интервью». В студии работает Александр Лысак и гость программы олимпийский чемпион, серебряный призер Олимпийских игр, известный лыжник Никита Крюков. Никита, здравствуйте. Спасибо, что нашли время прийти к нам в студию. Вопрос касательно гонки звезд, в которой традиционно участвуете, которая проходит в Якутске. Она хоть и называется «Гонка звезд», но на самом деле звезда лыжного спорта, по сути, в ней только вы. Вот зачем олимпийскому чемпиону приезжать в Якутск, кататься еще в паре с ребятами, ну, явно не ради медалей? Нет, конечно, не ради медали, не ради кубков, не ради какого-то очередного звания, звания того, что я стану победителем гонки звезд или призером. Конечно, не для этого, а для того, чтобы популяризировать лыжные гонки в Якутии, чтобы была уникальная возможность у ребятишек, у тех, кто будет проходить мимо этого стадиона, зайти, посмотреть на сильнейших спортсменов Якутии, на сильнейшего спортсмена мира, это я, и сфотографироваться, там будет автограф-сессия, то есть, потому что не так часто я прилетаю в Якутию, и вообще не так часто я бываю в России, весь сезон бегаю за границей, где-то на соревнованиях выступаю, и такой возможности многие просто лишены, и поэтому мы дарим такую возможность детям. А каковы, на ваш взгляд, перспективы развития лыжного спорта в Якутии? Чего нам не хватает? Потому что и в Алдане вы бываете, и с ребятами, и с новым поколением лыжников общаетесь, и видите, как катаются ребята. Ну, я скажу так, за последние 5 лет существенно добавили якутские спортсмены, якутские лыжники в результатах, в технике. И, возможно, прошел еще небольшой срок, чтобы говорить о каких-то громких победах, о громких местах. Но мы в правильном направлении, и я думаю, если продолжить все, что начали, то все будет хорошо. А вот вы говорите, 5 лет, уже какие-то результаты. А сколько должно пройти все-таки времени, чтобы у якутян появился свой, ну, не знаю, чемпион России, чемпион Европы, чемпион мира? Потому что болельщики – это люди, которым здесь и сейчас нужно. Я понимаю, да. Но, знаете, не будем заглядывать, может быть, слишком далеко. Взять прошлый год, Александр Клугин был 7-м на первенстве мира среди юниоров. То есть, даже, подождите, первенство мира среди молодежи до 23 лет. 7-е место, знаете, это в спринте. Спринт – это такой вид программы, где очень часто бывает, в силу вступает какая-то случайность. И будь он в шестерке, это уже большой финал. Там уже можно и говорить о медалях. Поэтому не так далеко и будут в Якутии спортсмены. Ну, к Якутии и Алдану еще вернемся. Давайте о вашей карьере поговорим. Президент Федерации лыжных гонок России Елена Вяльбе недавно сказала, что Никита Крюков не попадает в сборную на сезон 18-19, потому что, причин несколько. Во-первых, и отстранение, которое было в связи с допинговыми скандалами, которые впоследствии сняли, и травма затянувшаяся. Как возвращаться в сборную? Как планируете? При этом Вяльбе сама сказала, что ждем. Спасибо за приглашение ей. На самом деле, сейчас с тренером еще так плотно не обсуждали, но я думаю, это, скорее всего, будет самоподготовка. Буду разговаривать с регионом о подготовке. Также, где я проживаю, есть хорошее место для тренировок, то есть можно все это спланировать и готовиться к следующему сезону. Ситуация с зимней Олимпиадой в Южной Корее, все скандалы, когда сначала отстранили, потом отстранение сняли. Как сказалось на физической форме, на психологической форме? Знаете, очень сильно это сказывается. Может быть, ты вначале не пропускаешь эту информацию вглубь себя, но даже я знаю, общался с ребятами, и Шипулин, и Устюгов, и видно было, что после этого отстранения о недопуске к Олимпиаде практически у всех были какие-то проблемы со здоровьем.
То есть иммунная система давала сбой, у кого-то была температура, кто-то заболевал, кто-то просто простужался. И все это, я говорю, все это вот из-за какого-то отстранения. То есть поэтому сейчас, конечно, все прошло, сейчас уже Олимпиада канула в прошлое, уже народ готовится к другим стартам, в следующем году будет чемпионат мира, и поэтому нужно жить дальше, не надо так оглядываться назад, то, что было, то было, это уже история. Ну, смотрите, на Олимпиаду в Южную Корею, в южнокорейский Пхенчхан поехали не самые сильные спортсмены, в том числе, например, вы не поехали, Антон Шипулин не поехал, но при этом российским спортсменам удалось завоевать олимпийские награды, в том числе и в лыжных гонках. Смотрели, как оцениваете выступление ребят? Смотрел. Вначале вообще не хотел смотреть эту Олимпиаду, а потом, когда начались лыжные гонки, ну, один старт посмотрел, вот, спринт как раз смотрел и так далее. Вот затянул, смотрю, что наши парни бьются вообще до последнего метра, до последнего сантиметра трассы. И болел за ними, вот, очень сильно поддерживал Александра Большунова и до последнего верил, что на 50 километрах он сможет выиграть. Но вот из-за того, что, конечно, не поменял он лыжи, считаю, это большая ошибка, нехватка опыта сказалась, просто упустил вот этот реальный шанс взять золото. А то, что наши вчерашние юниоры так сильно выступили, это очень здорово, они смогли себя проявить. И вообще, знаете, вот этот естественный отбор, он происходит ну, немножко не так, как было на Олимпиаде. То есть обычно вот на Олимпиаду берут, ну, одного, может быть, юниора вчерашнего, там, молодежь. А тут получилось так, что весь основной костяк не поехал, и кому-то надо было ехать, и поэтому целую команду взяли на Олимпиаду, и ребята уже воспользовались этим шансом просто на все 100. Поэтому молодцы, что они воспользовались. И я говорю, если бы не было этой ситуации, никто не знает, сколько бы лет еще им приходилось бы так вот стучаться в дверь сборной и проситься: поставьте меня, пожалуйста, на старт. То есть, Ну, теперь же вам придется с ними соревноваться, биться за место в сборной. Да, да. Но я говорю, вот этот естественный отбор прошел в их пользу, то есть, ну вот в связи с той ситуацией, которая сложилась. Но это не может не радовать, потому что это наша молодежь, вчерашние юниоры, и будущее все равно за ними. Рано или поздно они бы все равно ворвались бы в сборную и показывали себя. Просто это произошло раньше, и ну, теперь, правильно говорите, теперь нам надо стучаться и доказывать, что мы еще чего-то стоим. Век спортсмена недолг, особенно олимпийского спортсмена. Вот сколько Никита Крюков себе отвел еще на выступление? Ну, не буду загадывать так далеко. Навряд ли я смогу еще олимпийский цикл выступить, но постараюсь вот к следующему году подготовиться и дай бог, чтобы все получилось. Возникает вопрос, вот, когда просматриваешь судьбу дальнейшую российских спортсменов, когда они заканчивают карьеру, обычно возникает, либо они идут в политику, либо идут в тренерскую деятельность. Думали уже? Задумывались о будущем, возможно? Задумывался. Знаете, я скажу так, не каждый успешный спортсмен становится успешным тренером. И это тоже должно что-то ёкнуть внутри, и ты должен хотеть тренировать, а не просто так, потому что ты был спортсменом, теперь ты стал тренером. То есть это тоже такая профессия, которую нужно хотеть заниматься. Политика, конечно, это такая грязь, в которую пока не хотелось бы мне окунаться, и, может быть, и не придется окунаться. Поэтому посмотрим, куда меня занесет судьба дальше и в какой сфере буду работать. В Якутии в последние дни, в южной части Якутии, достаточно снежная погода. Вот местные жители жалуются, проблемы с транспортом, со связью. Наверное, рады у нас только лыжники. Будете ли в этот раз в Алдане, где вас ждут всегда? Да, да. Как я называю, родной золотой Алдан. Поеду после гонки звезд. Уже завтра, наверное, с утра мы будем выезжать. И там буду принимать участие в национальном чемпионате республики, где также, в принципе, практически все желающие смогут прийти поболеть и также поучаствовать, вот вместе со мной на одной лыжне пробежать. Кроме спорта,
Что вас еще связывает с Якутией? Есть ли оберег свой? Или, не знаю, может, купили уже себе чурон, дома стоит? Чуронов очень много у меня, которые я выиграл на соревнованиях. Сувенирные чуроны, также есть якутские ножи, рыбные ножи, как я их называю. Если дома что-то надо порезать, там рыбку сразу достаю и им режу. Также за это время обзавелся очень хорошим количеством друзей и до сих пор поддерживаем отношения, связь с ними поддерживаю. Знаете, вот эти вот километры до Москвы, с одной стороны, много, но хорошо, что есть и телефонная связь, и всякие скайпы, ватсапы, где можно использовать видео. И поэтому, конечно, в нашем 21 веке это очень упрощает. И можно созвониться по видео, там, обсудить, порадоваться, показать что-то. А друзья только спортсмены? Или еще есть и простые жители, простые якутяне? Да, простые, не только спортсмены. То есть жизнь, я говорю, она как-то распределяет. Те, кто не нужно, отваливаются, те, кто находится там в спорте или около спорта, они остаются, ну, потому что все равно тесно приходится общаться в этом направлении. Поэтому я вообще очень рад, что связал свою жизнь с Якутией. И вот на сегодняшний день я не останавливаюсь и вот общаюсь и приезжаю сюда. Чувствуете поддержку якутян? Как болеют якутские болельщики? Как болеют якутские болельщики, наверное, мало в стране у нас кто болеет. И на этой Олимпиаде, кстати, это было доказательство тому. Я вспоминаю 3-е место Дениса Спецова, когда он стоял, и на заднем плане прям светился российский флаг, на котором было написано слово «Алдан». Я сразу, потом эта фотография облетела в интернете, я у себя выставил на странице. Было приятно это видеть. Потом видели, как шаман приезжал на Олимпиаду и просил небеса, просил духов, чтобы они были на нашей стороне. И действительно, вот наши лыжники смогли это сделать. Никита, спасибо, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Я напомню, что в студии актуального интервью был олимпийский чемпион, серебряный призер Олимпийских игр, известный лыжник Никита Крюков. Смотрите «Якутия-24», не переключайтесь, у нас будет интересно.